Эта группа пролетела в Америке, в Канаде и в других европейских странах, показывая свое мастерство, и многие зрители восхищались мастерством украинских летчиков. К сожалению, сегодня Украина не имеет ни одной пилотажной группы. А каким образом самолет оказался у вас? Ну, этот самолет, можно сказать, одно из крайних наших приобретений. Мы его привезли из города Харькова, пригласили Львовский авиационно-ремонтный завод. Он нам его привел в натуральное музейное состояние, полностью докомплектовал и покрасил. И он является таким, как, на котором летали украинские «Соколы». Несколько слов о вертолете Ми-24. Вот он стоит в таком полетном задании. Это самолет, на котором советские летчики получили самый большой боевой опыт в Афганистане. И рядом с этим вертолетом стоит незаметная ракета, которая попала в Луган в 1957 году при аварийной посадке самолета Ту-16. Вот Эта ракета могла носить ядерный заряд, длительное время стояла под тремя замками, а сегодня экспонат нашего музея. Вот на этой площадке размещена коллекция самолетов конструкторского бюро Микояна Игоревича. От самолета МИГ-15 до самолета МИГ-20. 9. Из примечательных самолетов вот этот самолет МиГ-21 один из э, первых выпущенных в Советском Союзе. Э, летал он в Харьковском летном училище имени Сергея Ивановича э, Сергея Ивановича Грицевца. Э, в этом училище проходили переподготовку э, летчики и на этом самолете конкретно летал э, дважды Герой Советского Союза летчик-космонавт Комаров. Дважды герой Советского Союза, летчик-испытатель Ахмед Хан Султан, а также группа известных лётчиков э, летчиков-испытателей, таких как Васин, Масолов, Арнаев. Вот этим хороший этот самолет. Ну а если вернуться к самолету МиГ-15, у Тимих-15, с парки, это самолет, на котором совершил свой крайний полет Юрий Алексеевич Гагарин. То есть самолет, на котором разбился он э, с летчиком Серегиным. Далі – виставка досягнень радянського автопрому. В автомобільному ангарі зібрали все, чим відзначилися автоконструктори СРСР та країн соцтабору. Сьогодні в цій колекції багато отечественних автомобілів, тобто українських, Запорожського автомобільного заводу. Але хотілося б сконцентрувати увагу вот на цьому автомобілі – це «Побіда Кабріолет». В своє час їх було випущено дуже мало, всього 6 тисяч штук, і один оригінальний екземпляр є у нас. Ну, естественно, мы на этом не останавливаемся, продолжаем э, поиск э, других раритетов. И, например, в ходе этого поиска я узнал, что э, вот, на вот этом э, двигателе автомобильном, который стоял на Москвиче, стоит картер, э, изготавливаемый Запорожским э, авиационным заводом, моторсич нынешним, вот, вагонами поставляли его на завод ЗЛК в свое время. Як розповів Олексій Мостовий, в планах було привезти легендарний східно-німецький трабант, але ця ідея не знайшла розуміння українських митників. На жаль, поки що на автомобільному ангарі ми закінчимо екскурсію. Бо, аби розповісти про все, чим багатий музей авіарем заводу, ніякого ефірного часу не вистачить. Продовжимо розповіді в наступних випусках. Та наостанок запропоную тобі подорож в дитинство. Ти чув про музей дитячої іграшки в Луганську? Його поки ще немає. Ає, але й з задоволенням познайомлю тебе із людиною, яка мріє відкрити такий заклад в нашому обласному центрі. Художниця Людмила Теплинська займається виробленням авторських ляльок. Її роботи якісно відрізняються від штампованих заводських аналогів. Подивись сам, яке диво. Что очень важно, здесь я называю минимальное выражение лица, то есть только очертания глазок, носика, ротика. Что это позволяет? Это позволяет, когда ребенок берет эту куклу, он может проявить свои внутренние состояния, эмоции. То есть, то есть он вместе с куклой грустит, да? он же может грустить, улыбается, радуется, или сопереживая, да, он может ей поделиться, что что у него радость или грусть на душе, и а, эти эмоции он представляет сам. То есть он их проживает. Еще очень важно для игры ребенку, чтобы было соотношение пропорций. Одна четвертая соотно соотношение туловища, то есть одна часть головы и четыре туловища. То есть это очень важно, потому что и ребенок, когда играет, он соотносит с куклой себя. То есть он видит себя. Эта кукла сделала сделана вручную и одной рукой. То есть я ее делаю куколку и шью одежду. То есть все части тела и одежда одета, то сделана только мной. Подходит э, мамы в магазин, а сейчас Барби, которая, э, ну, не так отражается на игре ребенка, да? Говорит, ангелочки есть у вас в игре и в, в продаже, да? но ну, нет. И вот мне пришла такая идея на Рождество, на Новый год сделать ангелочков. То есть я вот делала такие э, ангелочки, э, но ну, что такое ангелочки, мы же знаем, да? То есть вот, а, вот такие крылышки у них. Это образ, э, я бы так назвала, оперега, домовичок, который несет до дома и берегает ваше жилище, всегда достаток. В мешочке у него денежка, там, да, ложечка, чтобы всегда было достаток. Ну и вот такой у меня получился домовичок. Еще хочется сказать за вот эту куколку. То есть я ее когда делала, и мне хотелось, как говорят, как оживить куклу? Положить ее на ладошку, как бусинку, подышите на нее, поговорите с ней, и так получится душа в куклы. И вот такая куколка у меня, и я ее сразу, вот я дала ей имя бусинка. Та про музей. За два роки Людмила зібрала чудову колекцію ляльок та плюшевих ведмедиків. Вони, як мрія художниця, і стануть основою майбутнього музею. Велика колекція розпочиналася зі східно-німецьких ляльок. Ті, чиє дитинство припадало на 70-ті, точно пам'ятає ці вироби. Те, що подобається, і можна було зробити причоски. І тут була мягка лічика і ручки. А, а здесь уже ножки были из пластмассы. То есть, и вот, э, я так думаю, что и я помню, как я играла с этими куклами. То есть это из-за того, что им можно было всевозможные прически делать. То есть, ну, хотя я хочу сказать, что советские куклы – это тоже очень мил, милые куколки. Это уже советского периода кукла. Это 70-е годы. 70-е, то есть это уже вот куклы, которые очень у нас были популярны, покупали, и обязательно в каждом доме была такая игрушка. Самый старый экспонат, я хочу поделиться, это 1910 год. Здесь, конечно, сохранилась одна голова от куколки, но я сделала ей туловище. И это очень ценный экспонат 1910 года. Это фабрика Ходькова, Сергей Григорьевич Дунаев. Он открыл мастерскую по производству фарфора. И в 1860, 1890 года начали производить куклы. Голова состоит фарфор не глазурованный. Здесь даже вот, как хочется показать, даже глазки закрываются. Вот. Немецкая кукла фирмы «Зоненберг» 1950 года. Что здесь хочется характеризовать эту куклу? Здесь голова по пьемаше и... И туловище. А ручки это уже пластмасса. 1950 год. Конечно, такие куклы, когда привозились, не в каждой семье были такие куклы. Более, знаете, как кто жил за границей, привозили деткам. И уже, знаете, как выдавали, как сказать, по праздникам играть деткам, потому что она настолько была хрупкая, куколка такая, и она в основном как интерьер стояла, украшала в доме. Здесь тоже мне хочется поделиться, что глазки, вот видите, у нее а -а -а. То есть и, и настолько такие глазки, то есть э -э, как живые.